В этом году наш птичий двор выглядит очень разношерстным. Что, а птицы так не говорят? Тогда разноперьевой. Обычно цыплята и утята младшего возраста у нас находятся в отдельном цыплячьем дворике. Но в этом году шли сильные дожди. От этих всех ливней он повредился. Теперь у нас коммуна. Все вместе, все подряд. И не только подряд. Здесь и наглецов хватает. Типа-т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 ипа. Да, здесь правят бал голошейки. Прожорливые, наглые и крупные, как динозавры. Бройлера вы порезали. Остались двое самых хилых, которые мы посадили в кроличью клетку, чтобы подросли. Здесь они, бедные, и доживают. Очень неудобно, когда птицы разных видов и разного возраста живут вместе. Нет, до этого у нас утки и куры жили вместе, и проблем никогда не было. Но вот в этом году, когда нет возможности держать отдельно маленьких птенцов, да еще купили голошеек, я вижу серьезную проблему. Дайте маленьким поесть. Утята первого выводка уже большие. Еще немного и будем резать. Ну, вот эта малышня терпит. Одно хорошо. Аппетит у них хороший. А это молодые курочки из первого выводка. Почти все они оказались полукровками от бентамок. Ужас. Яйца подкладывала от крупных кур, а оказались вот такие перевидняки. Это все Лёлик виноват. Он крупному петуху проходу не давал и обслужил всех кур, и мелких, и крупных. Точно надо держать их отдельно. Но из всего этого мы пожнем большой плюс. Бентамки хорошие на сетке и хорошо несутся, но яйца будут помельче. Ну вот, коммунальная квартира. Но ситуацию исправят голошейки. Крупные, тяжелые. Если оставить такую несушку, будут хорошие, крупные яйца. Ты ж курица? Да? Ну, не возмущайся, не возмущайся. Лети. А это петушок. Правда, еще не кукарекает. Но, думаю, дождемся.
Мы даем обычные мешанки с зерном цельным, дробленкой, отрубями и, конечно, травой. Воды у нас, конечно, мало. Но вкусные утки от недостатка воды не страдают. Им не нужно много воды. Зато у нас очень много сыворотки. Молока хватает, сыр делаем постоянно. И вот такая пищевая добавка в рацион птичек. Вкусно и полезно. Яйца есть постоянно. Одни предпочитают нестись в клетках, другие в гнездах, в курятнике. Вот есть еще. Но обычно я собираю яйца не утром, а после обеда, когда снесутся все. Из ведра вкуснее. Всем надо посмотреть. Вот, на очереди еще одна. А это один из поздних детей. Ну, к зиме вырастет. Что такое? Все гнезда заняты. Некуда яйцо снести. А вот эта усердная птица снова хочет стать наседкой. Уже и яйца забрала. Все равно не уходит из гнезда. Не уходит. Ну куда ж еще утят? Зима скоро. Эй! Вот наелись. Теперь можно поспать. Вот такие у нас на сегодняшний день вести с птичьего двора, со всеми его плюсами и минусами. Какие плюсы? У нас есть отличное, экологически чистое, нежное птичье мясо, реально вкусные яйца, ну а минусы вы сами видите, что о них говорить. Ну, если мы захотим борща наваристого из старой курицы, у нас для этого есть петух, который со своими обязанностями не справился, а на холодец пойдет старый селезень. Ведь молодое поколение подрастает. А ты не хочешь возглавить этот коллектив? Курятины хочет. А мы желаем вам успеха. Заходите. Ну как ты не снеслась? Клеются.